Сафари. Это ощущение свободы, когда ты стоишь лицом к лицу с дикой природой и осознаешь свою малость перед ее величием. Сердце замирает. Добро пожаловать в Танзанию. История нашего сафари начинается с полета в город Аруша, откуда мы отправились в наш первый национальный парк Тарангири. So welcome to Africa, welcome to Tanzania, and welcome to Tarangire National Park. And don't forget, this is just the beginning. Мы никогда так много и так близко не видели слонов. Это было непередаваемое ощущение — наблюдать за поведением слонов в естественной среде обитания. Я, конечно, извиняюсь, там у него такая висячка. Дальше мы отправились наблюдать за охотой одной львицы, обеденный стол, на который пришел незваный гость. Однако львица оказалась немного медлительной и неуверенной. Ну вот, еда в пару метрах от тебя, бери без напряга. Но нет, она почему-то засомневалась и не ринулась нападать. Мы наблюдали за этим представлением около 15 минут, но львица так и не смогла реализовать свой намеченный план. Это был насыщенный день, который закончился великолепным закатом в отеле Суриката Бома Лаунж. Ранним утром мы отправились в наш следующий национальный парк Лейк Маньяра. As I told you yesterday, in Northern Circuit we have the national parks. Southern parts we have the national parks, as well eastern part and western part. All right. So Lake Manyara National Park, it's one of the national park which is located on Northern Circuit, according to the circuit of Tanapa. Sawa sawa. Sawa sawa, it means okay. So sawa, when you say sawa sawa, it means okay. Sawa. That's great. In all these national park where we go, so each national park it has the name. So, do you remember what the meaning of Tarangire? Has we been there? Yes, what does it mean? A river or something. The river of Pumba, right? Yeah. So we are in Lake Manyara National Park. The Manyara, this is a kind of plant. Yes, it's a plant, which means a phobia to Парк Лейк Маньяра сильно отличается от Тарангири. Мы словно очутились в околотропическом лесу, который переходил в открытое поле с сожженными деревьями. Нам не встретились дикие животные из большой пятерки. Мы больше наблюдали за птицами, коих было много. Расстроенные, мы отправились к выезду из парка. Как вдруг...
Переполненные радостью, мы выехали из парка. Рокки нам предложил посетить местный рынок Масаев, который находился неподалеку. Stay safe. Честно сказать, мы немного волновались, опасаясь за свою безопасность. Но как же мы ошибались. На рынке нас сопровождал другой гид. Sell and buy the products, and most of these products are all from the farm. So yes, mostly are from the farm, as we grow a lot of different kind of crops, vegetables, fruits. Мы окунулись в местный колорит с добрыми и отзывчивыми людьми. На утро следующего дня нас ждала долгая дорога в сторону парка Серенгети. Она пролегает через парк Нгоронгоро. When we went to bed last night, we were thinking of food. All clear? So I'd like to say, Yeah. you're welcome. Enjoy your safari, and don't forget, this is just the beginning. Весьма утомительная поездка, но в то же время интересная. Природа и ландшафты постоянно менялись, от вулканов с тропическим лесом до бескрайней саванны. К вечеру мы добрались до нашего отеля. В нем находишься словно Индиана Джонс посреди саванны в окружении диких животных. Wow. Thank you. Wow. Присутствие диких животных снаружи не давало нам покоя всю ночь. Ранним утром, до восхода солнца, мы отправились на сафари в поисках львов и гепардов, которых нам еще не посчастливилось встретить. Именно поэтому тут опасно передвигаться самостоятельно. Мы сейчас садимся в машину, поедем дальше в сафари по Серенгети. Хорошо. Эти прекрасные люди нас провожают. Вау!
Мото-мото. Мы в поисках льва. Ух, переполненные счастьем, мы отправились в деревню племени Масаев. Okay, so this is. Bravo! У нас остался неприятный осадок от посещения. Видя, как лишенные детства дети поют алфавит каждые 20 минут для очередных туристов. Hello. Good morning. Habari Nzuri sana, nzuri sana, wageni wageni wakaribishwa wakaribishwa Tanzania. Tanzania, hakuna matata. Hello. Hello. Такие попки сладкие. That's right. Реально очень сладкие попки. В этом путешествии мы испытали нечто особенное. С тяжелым сердцем пришло время уезжать из Танзании. Но мы обязательно еще вернемся. You're welcome. Enjoy your safari. And don't forget, this is just the beginning.
Video maker, videographer. She's shooting a lot. Shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it. Like a gazelle that she is. Action. Action. Да. Action. Habari gani? Nakuonea huruma. Look, it's an elephant on a tree. Really? On the tree? There.